Всем привет! С вами снова Эрик, Слайд и очередной выпуск программы «Наука побеждать». Как и обещали, сегодня поговорим о противотанковых машинах. Ни для кого не секрет, ПТ довольно популярны в режиме командный бой, и на то есть много причин, главная из которых — любовь многих к большому урону за выстрел. Хотя есть и другие. Давайте пройдемся по всем ПТ САУ 8 уровня и озвучим достоинства и недостатки каждой из них. Начнем с ПТшки, у которой самый большой урон в минуту. Некоторые даже не подозревали, но это британская АТ-15. Феноменальная для ПТ скорострельность позволяет наносить почти 2800 урона за 60 секунд. Точность, скорость сведения и бронепробиваемость тоже хороши, а лобовая броня заставляет многих проклинать это чудо мысли британских инженеров. Но все плюсы не могут компенсировать один огромный недостаток — динамику. Максимальная скорость этой ПТ всего 20 км в час. Как мы уже говорили, для режима командный бой это не просто плохо, а критично. Достаточно вспомнить КВ-4 из прошлой передачи. Такие же проблемы у американских Т-28 и Т-28 прототип. Отличная лобовая броня, но ужасная скорость. 18 км в час — это худший показатель среди всех ПТ 8 уровня. Возьмете в свою команду такую технику, и опытные соперники непременно этим воспользуются. Конечно, найдутся несогласные с нами, и вы еще не раз встретите эти ПТ в командных боях. Поэтому на всякий случай покажем, куда их лучше пробивать. Стреляя в Т-28, цельтесь в люки на крыше. Уязвимые места Т-15 — те же люки и центральная часть маски. Но прототип легче всего пробить в щеки и пулемет. Идем дальше. И следующая на очереди — француженка. В глаза сразу бросается отличная скорость — 50 км в час. Даже не все СТшки могут так разогнаться, и это несомненный плюс ПТ. Но урон за выстрел у этой машины такой же, как у американцев. Это чуть больше, чем у ИС-3. И этого слишком мало, чтобы отказаться от танка с башней в пользу ПТ. Пробить милю можно в люк, по краям мигалки или в НЛД. Если говорить о советских ПТ САУ, то они очень разные, но в командном бою одинаково бесполезны. Су-101 — самая динамичная ПТ 8 уровня. Разгон, максимальная скорость и поворотливость впечатляют. Урон в минуту, точность и скорость сведения орудия тоже весьма хороши. Но вот углы вертикальной наводки, они, не побоюсь этого слова, ужасны. Это, наряду с малым уроном за выстрел, делает машину абсолютно непригодной для командных боев. Большую часть времени вы будете бороться не с вражеской техникой, а со своей собственной. Теперь об ИСУ-152. Многие берут ее потому, что любят советскую технику и в восторге от БЛ-10. Орудие на первый взгляд отличное. Средний урон в 750 хп за выстрел — это очень серьезно. Бронепробиваемость тоже хороша, но вот остальные характеристики не радуют. У этой самоходки худшие среди всех ПТ разброс и время сведения, а приличная скорость не компенсирует плохую поворотливость и слабую броню. Выигрывать с такой машиной в составе получится крайне редко. На очереди 4 немецкие ПТ. И начнем с премиум машины. Як-Тигр 8.8. По орудию напоминает британца. Очень точная, скорострельная, с малым альфа-уроном и большим уроном в минуту. В целом довольно приятная ПТшка, но по динамике она уступает большинству тяжей 8 уровня и стать равноценной заменой для них не может. Кстати, пробивается Як-Тигр в НЛД и в пулемет. Фердинанд и вторая Як-Пантера. У обеих ПТ одинаковое орудие от Як-Тигра 9 уровня, и это, пожалуй, единственное, чем они похожи. Впрочем, заострять внимание на них не будем. Брать в командный бой любую из этих машин нет смысла. Первая очень медленная, вторая слишком картонная. А напоследок самое вкусное — борщ, он же Рейнметалл Борсик Ваффентрейгер. В названии присутствует слово «металл», но по факту это скорее фольга. Впрочем, о ней еще поговорим, а пока давайте посмотрим на другие показатели. Главный среди них — пушка. Многие ездят со стоковой, и это можно объяснить, она точнее и скорострельнее. Кроме того, урон в минуту у нее даже выше, чем у топового орудия. Но возникает вопрос, зачем брать картонную ПТ, если за выстрел она снимает чуть больше ХП, чем тот же ИС-3? Правильный ответ — незачем.
Главный козырь борщика — дикий разовый урон. Поэтому, если берете эту ПТ в свою команду, обязательно ставьте топовое орудие. Другие достоинства этого немца — хорошая маскировка, отличная поворотливость и, конечно же, наличие башни. Закружить эту ПТ практически нереально. Что касается недостатков, то главное из них — броня. Опытные танкисты знают это и нередко стреляют в борщик фугасами. Одно такое попадание может снять ПТшки больше половины жизни, да к тому же критануть сразу несколько модулей. Согласитесь, приятного здесь мало. Вдобавок, даже танки первого уровня без проблем пробивают борщика. Со стороны это выглядит забавно, но хозяину ПТ в такие моменты не до шуток. Часто приходится выбирать, разрядиться в брелок или стрельнуть в восьмерку и еще 20 секунд терпеть издевательства светляка. Если подытожить и говорить откровенно, то среди всех ПТ-8 борщ — самый подходящий аппарат для командного боя. Но даже это не значит, что нужно брать ПТ. Во-первых, вы сразу проседаете по общему количеству ХП. У всех ПТ-8, кроме британской, очков прочности ощутимо меньше, чем у тяжей. То есть еще до начала боя вы даете сопернику фору в 300-500 ХП. Во-вторых, вы ограничиваете свою команду в мобильности и, как следствие, в тактике. Бои будут более протяженными и менее разнообразными, вероятность ничьих будет на порядок выше, а играть вам придется зачастую от обороны. Лично мне это не по душе, но выбирать, конечно, вам. Ну а в завершении выпуска пара слов об артиллерии. Скажу прямо, пока что в командных боях арта бесполезна. Да, даже на открытых картах. Да, даже в опытных руках. Да, совсем бесполезно. И если это изменится, мы обязательно вернемся к данному вопросу. На сегодня у нас все. В следующем выпуске поговорим об универсальных составах и вплотную подойдем к тактикам на конкретных картах. Ставьте лайки, подписывайтесь на наш новый канал и заходите на страницу Слайда ВКонтакте. Всем пока!